В Милане российские туристы всегда теряют дар речи возле этого сооружения. Замок Сфорца, бывшая резиденция миланских герцогов, ключевыми архитектурными элементами поразительно напоминает московский Кремль. Хотя скорее наоборот. Итальянское сооружение было возведено раньше. Московский Кремль копирует итальянскую достопримечательность даже в мелочах. Например, верх стен Кремля венчают зубцы в форме ласточкиного хвоста, такие же, как и у замка в Милане. Вход в замок Сфорца находится в Филаретовой башне. Сестрой-близнецом этой башни стала Спасская башня в Москве. 500 лет назад они были очень схожи. Сейчас сходство лишь угадывается, и отличий сегодня между ними достаточно много, но появились они с течением времени, когда Спасской башне добавляли готический верх со шпилем, а также часы, которые тоже не раз менялись. К строительству обоих сооружений, так похожих друг на друга, частично приложил руку уже упомянутый Аристотель Фьораванти. Обвинять итальянского зодчего в том, что он сплагиатил сам себя, не имеет смысла. У талантливого 60-летнего архитектора хватало опыта и мастерства для осуществления самых смелых и разнообразных проектов. Просто князь Иван III захотел сделать все так же, как у миланского герцога. И Фьораванти, а также остальным итальянским зодчим не оставалось ничего другого. Строительство Успенского собора Аристотель Фьораванти завершил за 2 года. До этого криворукие московские мастера потратили 3 года только лишь на возведение стен, которые обвалились. 15 августа 1479 года Успенский собор был освящен и стоит до сих пор. Самым первым итальянским мастером в Москве был приехавший в 1469 году Антон Фрязин. Фрязинами в Москве называли всех итальянцев. Его настоящее имя, к сожалению, неизвестно. Им построена первая кирпичная кремлевская башня – Тайницкая, и следом возведена угловая Свиблова – водовзводная. В 1485-м в Москву прибыл Марко Руффо, архитектор из Милана. Московиты называли Руффо также Фрязиным. Он работал в Москве 10 лет, построив казенный двор и малую набережную палату. По проектам Руффо построены Спасская, Беклемишевская и Никольская башни. Вместе с Антонио Салари он создал Грановитую палату, а также построил Боровицкую, Спасскую, Константино-Еленинскую, Никольскую, Сенатскую и угловую Арсенальную башни Кремля. Итальянец Алоизио де Коризано построил Большой Кремлевский дворец, Троицкую и другие башни, стены и рвы Кремля. Другой итальянец Оливис Новый построил в Москве несколько храмов, самый известный из которых Архангельский собор. Бон Фрязин, мастер из Италии, создал самое высокое на то время сооружение Москвы – колокольню Ивана Великого, а благодарные в кавычках московиты даже не удосужились запомнить его настоящее имя. Абсолютно весь Кремль, сакральный символ России, был возведен итальянскими зодчими без участия русских.